Столешница – это верхняя, плоская и устойчивая часть низкой мебели. La encimera es la parte superior plana y resistente de los muebles bajos. Мужчина, изображенный на банкноте, был господином с тонкими усами, точно такими же, как и у моего отца. El hombre en el billete era un señor con un mostacho delgado, igual al mostacho que tenía mi padre. Столешница – это верхняя, плоская и устойчивая часть низкой мебели. La encimera es la parte superior plana y resistente de los muebles bajos. В августе мне удалось отключиться и подзарядить батарейки. En agosto he podido desconectar y cargar pilas. Мужчина, изображенный на банкноте, был господином с тонкими усами, точно такими же, как и у моего отца. El hombre en el billete era un señor con un mostacho delgado, igual al mostacho que tenía mi padre. Столешница – это верхняя, плоская и устойчивая часть низкой мебели. La encimera es la parte superior plana y resistente de los muebles bajos. В августе мне удалось отключиться и подзарядить батарейки. En agosto he podido desconectar y cargar pilas. Это очень сложное для исполнения музыкальное произведение, особенно для человека, играющего свою партию на фортепиано. Es una pieza musical muy difícil de ejecutar, especialmente para la persona que toca el piano. Мужчина, изображенный на банкноте, был господином с тонкими усами, точно такими же, как и у моего отца. El hombre en el billete era un señor con un mostacho delgado, igual al mostacho que tenía mi padre. Это очень сложное для исполнения музыкальное произведение, особенно для человека, играющего свою партию на фортепиано.
Es una pieza musical muy difícil de ejecutar, especialmente para la persona que toca el piano. Медсестра ухаживает за пациентами. La enfermera atiende a los pacientes. В августе мне удалось отключиться и подзарядить батарейки. En agosto he podido desconectar y cargar pilas. Медсестра ухаживает за пациентами. La enfermera atiende a los pacientes. Мы провели 2 недели в моем доме в Барселоне, в Испании. Pasamos 2 semanas en mi casa, en Barcelona, España. Это очень сложное для исполнения музыкальное произведение, особенно для человека, играющего свою партию на фортепиано. Es una pieza musical muy difícil de ejecutar, especialmente para la persona que toca el piano. Мы провели 2 недели в моем доме в Барселоне, в Испании. Pasamos 2 semanas en mi casa, en Barcelona, España. Итак, я нарушил свою традицию. Я пошел в бар вместе с Наранхито. Entonces rompí mi tradición. Fui a un bar con Naranjito. Медсестра ухаживает за пациентами. La enfermera atiende a los pacientes. Итак, я нарушил свою традицию. Я пошел в бар вместе с Наранхито. Entonces rompí mi tradición. Fui a un bar con Naranjito. Хавьер видит, как его друзья едят гамбургер, пока он ест свой салат, и говорит им: «Вы заставляете меня обзавидоваться». Javier ve cómo sus amigos se comen la hamburguesa mientras él come su ensalada y les dice: «Me estáis poniendo los dientes largos». Мы провели 2 недели в моем доме в Барселоне, в Испании. Pasamos 2 semanas en mi casa, en Barcelona, España. Хавьер видит, как его друзья едят гамбургер, пока он ест свой салат, и говорит им: «Вы заставляете меня обзавидоваться».
Javier ve cómo sus amigos se comen la hamburguesa mientras él come su ensalada y les dice: me estáis poniendo los dientes largos. Хорхе, одиночка из 7-й квартиры, снова стал Комосом, великим кумиром моего детства. Jorge, el solitario del departamento 7, volvió a ser Comas, el gran ídolo de mi infancia. Итак, я нарушил свою традицию. Я пошел в бар вместе с Наранхито. Entonces rompí mi tradición. Fui a un bar con Naranjito. Хорхе, одиночка из 7-й квартиры, снова стал Комосом, великим кумиром моего детства. Jorge, el solitario del departamento 7, volvió a ser Comas, el gran ídolo de mi infancia. После 15 дней пребывания в Китае мне нужна была моя чилийская культура, мой язык, знакомые запахи и вкусы моей страны. Después de 15 días en China, necesitaba mi cultura chilena, mi lengua y los olores y sabores familiares de mi país. Хавьер видит, как его друзья едят гамбургер, пока он ест свой салат, и говорит им: «Вы заставляете меня обзавидоваться». Javier ve cómo sus amigos se comen la hamburguesa mientras él come su ensalada y les dice: me estáis poniendo los dientes largos. После 15 дней пребывания в Китае мне нужна была моя чилийская культура, мой язык, знакомые запахи и вкусы моей страны. Después de 15 días en China, necesitaba mi cultura chilena, mi lengua y los olores y sabores familiares de mi país. «Вы даже не представляете, насколько важна ваша история», — сказал мне один из них. Usted no tiene idea de la importancia que tiene su historia, me dijo uno. Хорхе, одиночка из 7-й квартиры, снова стал Комосом, великим кумиром моего детства. Jorge, el solitario del departamento 7, volvió a ser Comas, el gran ídolo de mi infancia.
«Вы даже не представляете, насколько важна ваша история», — сказал мне один из них. Usted no tiene idea de la importancia que tiene su historia, me dijo uno. Девочка начинает плакать и кричать, потому что, как она говорит, сделала себе очень больно. La niña empieza a llorar y a gritar porque dice que se ha hecho mucho daño. После 15 дней пребывания в Китае мне нужна была моя чилийская культура, мой язык, знакомые запахи и вкусы моей страны. Después de 15 días en China, necesitaba mi cultura chilena, mi lengua y los olores y sabores familiares de mi país. Девочка начинает плакать и кричать, потому что, как она говорит, сделала себе очень больно. La niña empieza a llorar y a gritar porque dice que se ha hecho mucho daño. Он сказал, что понимает, что первоначальная сумма была слишком высока, но, возможно, мы могли бы заплатить $80 тысяч. Dijo que entendía que la cantidad original era muy alta, pero quizás podíamos pagar $80,000. «Вы даже не представляете, насколько важна ваша история», — сказал мне один из них. Usted no tiene idea de la importancia que tiene su historia, me dijo uno. Он сказал, что понимает, что первоначальная сумма была слишком высока, но, возможно, мы могли бы заплатить $80 тысяч. Dijo que entendía que la cantidad original era muy alta, pero quizás podíamos pagar $80,000. Хозяйственный магазин закрыт. La ferretería está cerrada. Девочка начинает плакать и кричать, потому что, как она говорит, сделала себе очень больно. La niña empieza a llorar y a gritar porque dice que se ha hecho mucho daño. Хозяйственный магазин закрыт. La ferretería está cerrada. Пока я там был,
я старался сделать все возможное, чтобы защитить черепашьи яйца от хищников. Mientras estuve ahí, traté de hacer todo lo posible para proteger los huevos. Он сказал, что понимает, что первоначальная сумма была слишком высока, но, возможно, мы могли бы заплатить $80 тысяч. Dijo que entendía que la cantidad original era muy alta, pero quizás podíamos pagar $80,000. Пока я там был, я старался сделать все возможное, чтобы защитить черепашьи яйца от хищников. Mientras estuve ahí, traté de hacer todo lo posible para proteger los huevos. Наверняка тебе известен какой-нибудь случай, когда некто добился чего-то магическим образом. Seguro que conoces algún caso en el que alguien ha conseguido algo por arte de birli-birloque. Хозяйственный магазин закрыт. La ferretería está cerrada. Наверняка тебе известен какой-нибудь случай, когда некто добился чего-то магическим образом. Seguro que conoces algún caso en el que alguien ha conseguido algo por arte de birli-birloque. Он открыл свой кошелек и дал мне одну банкноту. Abrió su billetera y me dio un billete. Пока я там был, я старался сделать все возможное, чтобы защитить черепашьи яйца от хищников. Mientras estuve ahí, traté de hacer todo lo posible para proteger los huevos. Он открыл свой кошелек и дал мне одну банкноту. Abrió su billetera y me dio un billete. Хуан сказал ему, что у него хорошие новости. Мы нашли больше денег и можем заплатить $30 тысяч США. Juan le dijo que tenía buenas noticias, que habíamos encontrado más dinero y podíamos pagar $30,000. Наверняка тебе известен какой-нибудь случай, когда некто добился чего-то магическим образом. Seguro que conoces algún caso
en el que alguien ha conseguido algo por arte de birli birloque. Хуан сказал ему, что у него хорошие новости. Мы нашли больше денег и можем заплатить $30 000 США. Juan le dijo que tenía buenas noticias, que habíamos encontrado más dinero y podíamos pagar $30,000. Он потерпел неудачу, пытаясь побить мировой рекорд. Fracasó en su intento de batir el récord mundial. Он открыл свой кошелек и дал мне одну банкноту. Abrió su billetera y me dio un billete. Он потерпел неудачу, пытаясь побить мировой рекорд. Fracasó en su intento de batir el récord mundial. Предлог «por» имеет много различных значений в испанском языке. Например, он используется, чтобы объяснить, благодаря чему происходит нечто. La preposición por tiene muchos usos diferentes en español. Se utiliza, por ejemplo, para explicar por qué ocurre algo. Хуан сказал ему, что у него хорошие новости. Мы нашли больше денег и можем заплатить $30 000 США. Juan le dijo que tenía buenas noticias, que habíamos encontrado más dinero y podíamos pagar $30,000. Предлог «por» имеет много различных значений в испанском языке. Например, он используется, чтобы объяснить, благодаря чему происходит нечто. La preposición por tiene muchos usos diferentes en español. Se utiliza, por ejemplo, para explicar por qué ocurre algo. Но все стало труднее. Y las cosas se pusieron difíciles. Он потерпел неудачу, пытаясь побить мировой рекорд. Fracasó en su intento de batir el récord mundial. Но все стало труднее. Y las cosas se pusieron difíciles.
Путешествие с этими верблюдами заставило меня чувствовать себя спокойнее и одновременно сильнее. Pero viajar con esos camellos me hizo sentir tranquilo y también más fuerte. Предлог «por» имеет много различных значений в испанском языке. Например, он используется, чтобы объяснить, благодаря чему происходит нечто. La preposición por tiene muchos usos diferentes en español. Se utiliza, por ejemplo, para explicar por qué ocurre algo. Путешествие с этими верблюдами заставило меня чувствовать себя спокойнее и одновременно сильнее. Pero viajar con esos camellos me hizo sentir tranquilo y también más fuerte. А мама читала нам книги по искусству или фантастические истории, такие как «Маленький принц». Y mi mamá nos leía libros de arte o de historias fantásticas, como el libro El Principito. Но все стало труднее. Y las cosas se pusieron difíciles. А мама читала нам книги по искусству или фантастические истории, такие как «Маленький принц». Y mi mamá nos leía libros de arte o de historias fantásticas, como el libro El Principito. Он рассказывает тебе, что его дедушка был очень трудолюбивым человеком, но ему очень нравился городок, в котором он жил. Él te cuenta que su abuelo era una persona muy trabajadora, pero le gustaba mucho el pueblo donde vivía. Путешествие с этими верблюдами заставило меня чувствовать себя спокойнее и одновременно сильнее. Pero viajar con esos camellos me hizo sentir tranquilo y también más fuerte. Он рассказывает тебе, что его дедушка был очень трудолюбивым человеком, но ему очень нравился городок, в котором он жил. Él te cuenta que su abuelo era una persona muy trabajadora, pero le gustaba mucho el pueblo donde vivía. Мне пришлось провести много месяцев без ходьбы, потому что мое восстановление должно было занять много времени.
Tuve que pasar muchos meses sin caminar porque mi recuperación iba a tardar mucho. А мама читала нам книги по искусству или фантастические истории, такие как «Маленький принц». Y mi mamá nos leía libros de arte o de historias fantásticas, como el libro El Principito. Мне пришлось провести много месяцев без ходьбы, потому что мое восстановление должно было занять много времени. Tuve que pasar muchos meses sin caminar porque mi recuperación iba a tardar mucho. Я им просто сказала, что отпуск прошел хорошо. Так, в общем. Solo les dije que las vacaciones estuvieron bien, así, en general. Он рассказывает тебе, что его дедушка был очень трудолюбивым человеком, но ему очень нравился городок, в котором он жил. Él te cuenta que su abuelo era una persona muy trabajadora, pero le gustaba mucho el pueblo donde vivía. Я им просто сказала, что отпуск прошел хорошо. Так, в общем. Solo les dije que las vacaciones estuvieron bien, así, en general. Мисс Берта всегда говорила, что я быстро продвигаюсь в обучении и что мой английский превосходен. Miss Berta siempre decía que yo estaba avanzando rápido, que mi inglés era excelente. Мне пришлось провести много месяцев без ходьбы, потому что мое восстановление должно было занять много времени. Tuve que pasar muchos meses sin caminar porque mi recuperación iba a tardar mucho. Мисс Берта всегда говорила, что я быстро продвигаюсь в обучении и что мой английский превосходен. Miss Berta siempre decía que yo estaba avanzando rápido, que mi inglés era excelente. Болельщики или журналисты могут сказать: он очень хороший игрок, но он еще зеленый. Los aficionados o los periodistas pueden decir: es muy buen jugador, pero está verde.
Я им просто сказала, что отпуск прошел хорошо. Так, в общем. Solo les dije que las vacaciones estuvieron bien, así, en general. Болельщики или журналисты могут сказать: он очень хороший игрок, но он еще зеленый. Los aficionados o los periodistas pueden decir: es muy buen jugador, pero está verde. Иногда в жизни, каким оптимистом ты бы ни был, иногда нужно думать, что что-то плохое может с тобой случиться. И тебе нужно быть готовым к этому. Alguna vez en la vida, por muy optimista que seas, alguna vez tienes que pensar que algo malo te puede pasar y tienes que estar preparado para afrontarlo. Мисс Берта всегда говорила, что я быстро продвигаюсь в обучении и что мой английский превосходен. Miss Berta siempre decía que yo estaba avanzando rápido, que mi inglés era excelente. Иногда в жизни, каким оптимистом ты бы ни был, иногда нужно думать, что что-то плохое может с тобой случиться. И тебе нужно быть готовым к этому. Alguna vez en la vida, por muy optimista que seas, alguna vez tienes que pensar que algo malo te puede pasar y tienes que estar preparado para afrontarlo. Девочка посмотрела на меня и сказала: «Тупая Рэф». La niña me miró y dijo: Stupid ref. Болельщики или журналисты могут сказать: он очень хороший игрок, но он еще зеленый. Los aficionados o los periodistas pueden decir: es muy buen jugador, pero está verde. Девочка посмотрела на меня и сказала: «Тупая Рэф». La niña me miró y dijo: Stupid ref. Иногда в жизни, каким оптимистом ты бы ни был, иногда нужно думать, что что-то плохое может с тобой случиться. И тебе нужно быть готовым к этому. Alguna vez en la vida, por muy optimista que seas, alguna vez tienes que pensar que algo malo te puede pasar y tienes que estar preparado para afrontarlo. Девочка посмотрела на меня и сказала: «Тупая Рэф». La niña me miró y dijo: Stupid ref.